жатка убирает быстро хорошо мы убирали я вам сейчас скажу тоже все же там от, от, от урожайности зависит ну в принципе 50 гектаров 50-60 гектаров в принципе даже я вам сейчас скажу где-то до 80 гектаров за сутки мы убираем сутками и 100 можно но ну, это все при, при каких там Разные там распады, ну 80 гектаров она делает за сутки. Тоже сам косил, лично садился и убирал этой жаткой. Нормально. Измельчает пожнивные остатки и пускает через комбайн. Отлично вообще, отлично. но после, после комбайна мы даже не запускаем ее на, на залы, чтобы очищать. Все очищается, все чистое, нет дробленки, ничего нет. Тоже только одни плюсы, могу сказать. Ничего плохого там Скорость там 12 километров идет да. хорошая скорость. До этого мы выбирали классами. Это барабанный комбайн. Класс. У нас 108, 360 мега. Конечно, там производительность была намного меньше производительность. 6 рядков или 8 рядков. Много техники, процентов 80 мы взяли политехники. политехнике. Уверен, доверяем вашим сотрудникам не было вообще поломок не было два сезона отработали никаких вопросов не, не возникало убрали ну, у нас немного кукуруза 350 300 ну так это гектаров под 700 она убрала эта.